Так, Ford Focus 2, стук в первом поршне. Симптом, который происходит. Как происходит стук? Набираешь обороты до 2-3 тысяч. Такой, ну, звонкий стук в такт движения поршня. Когда катишься на передаче, звук усиливается. Вот. Ну и выжимаешь сцепление, например, когда катишься на передаче, и звук такой тара-та-та-та-та-та уменьшается. Причина стука была во вкладыше, выгрызла кусок алюминия. Выгрызла, потому что это я еврей, блядь, решил сэкономить. После гидроудара поменял поршневую бушку, поставил и, ну, не купил вкладыши. Не поставил. Хотя они, блядь, не сказать, что дорогие. Ну, короче, машина нужна была срочно, делалась на скоряк. Очень быстро, там что-то я за 1,5 недели перебрал движку. И все, и погнал дальше. Проехал где-то 1009. Застучал. Самый смешной поршень застучал где-то через 2 дня. И есть вероятность, что просто у меня кусок выгрызло нахуй. И тарабанило вот эти все, блядь, 9000 километров. На коленвале следов нет. Коленвал на биение я не проверял, естественно, потому что все на скоряк делалось. Вот сейчас повезу теперь проверять. Решил все-таки разобраться. Меняется вся поршневая. Шатуны только остаются, ну, с бэушного комплекта, который я ставил. Это как выглядит после гидроудара. А, нет, стоп. Это новый. Не. Ну, новый, как бы. Понятно, что не новый. Где он там погнутый? Уже сам запутался. Сейчас намешаю. Хуй пойми. Ну, короче. Побитые все нахрен. А, вот этот, вот он. Они более живые такие. О, состояние какое. Это была поршневая. Ну, тут, конечно, я их уже побил. Они валяются хреново тучу времени. Вот один единственный, наверное, не пострадал. А все остальные вот такие вот. О, в 2 плоскостях. Перекладка поршня была. На гильзах следы от перекладки. Ну, ничего, нормально. Массажера не было. Как залил после пересборки, так вот только сейчас слил. Масса. Лукойл Генезис, на который все пиздят постоянно. Я не знаю. Нормально массу лью и заебись. Чистый вообще движок. После того, как помыл, вообще там мыть нечего. Звездочки на распредвале вообще как заводские. Ну, чтоб не врать. Сейчас мы посмотрим на звездочки распредвала. Ну, какие чистенькие вообще. Причем я их не отмывал после капиталки. Они были грязненькие. Вот. Вкратце расскажу про капиталку движка. Что там делал. Может, кому-то интересно будет. Нужная информация. Вдруг у кого-то тарабанит, сейчас думает капиталка, все пиздец, сейчас прилипну там вообще по жопе полной. Капиталил год назад, почти 2 года назад капиталил. Стоимость запчастей мне тогда вышел что-то в районе 22 тысяч. Это получается, я брал цепь ГРМ, не комплект, только цепь. Потом я брал все вкладыши, брал прокладку, естественно, ГБЦ, так, сальники коленвала, кольца новые, ну, такое, типа, по расходникам. Все вроде. Ну, больше такого серьезного ничего не брал. По ценнику было. Цепь что-то там сервисная в районе 4000 стоила. Кольца. Ну, короче, все копейки стоило. Фирмы там брал. Фирмы по запчастям типа вкладыши, Кобельшмидт коренные. Потом Кинг
как они называются, шатунные. А тут, я не знаю, написано, нет на них вообще. Тут, может, стерлось уже нахрен все. Ни хрена тут уже не видно. Потом цепь оригинальная, сервисная. Прокладки, сальники, все Виктор Рейнс, либо Эурин. Что-то еще брал, не помню. Ну, сейчас уже не вспомню. Было хрен знает когда. Сейчас вот набрал тоже, и рулевая рейка отрыгнула. Сейчас поставлю фирма Гелзер. Гелзер. Я не знаю, за оригинальную, конечно, деньги не буду отдавать. Бэушку нет смысла брать. Что они живут, как я начитал, до 150 тысяч. Я не знаю, как моя до 200 тысяч дожила пробега. Гелзер поставлю, посмотрим, что будет. Там, если что, пишите в комментариях, отпишусь. Если кому-то надо менять рейку. Подвеска, всякая хуйня. Рычаги, кстати, если кто-то будет менять передние рычаги, лучше меняйте их в сборе. Это такая хуета менять отдельно сайлентблоки. Я, конечно, рискнул. Сейчас покажу, что из этого получилось. Ну, естественно, брал там еще сайлентблоки, там вот эти жуки, кто их как называет, типа японские. Ну, понятно, что они не японские. Шаровый Лимфьордер поставил. CTR этот сайлентблок. Короче, сайлентблок этот убогий, блядь. Вот такой хуйней я страдал, блядь. Короче, вот гильза со скобой. Я ее, блядь, болгаркой распилил в итоге, потому что внутри сальник стоит, у него нет вот этой металлической обоймы. Он типа масляный вообще какой-то идет внутри, типа я его когда распиливал, из него масло как поперло, блядь. Вот. Обойма это налезла вот это. Тут еще главное положение поймать. Короче, вся эта ебанина, я проебался, блядь, с этим рычагом день. Вообще нахер не нужная херня. Еще вот это, блядь, тут клепки идут, я их засверливать заебался, блядь. Они как-то там заклепаны, что они внутри диаметром больше, чем снаружи, блядь. Я отпилил с двух сторон уже под ноль, засверлил их, блядь, и отбить все равно их не мог. Выбить просто не мог. С этой, с шаровой. Заебался, короче, я с ней. Рычаг взял, фирма американская, Милис. Ну, среднячок. Сайлентблоки неплохие делает, типа. Уже отъездил 9000, он рычаг один поставил. И в итоге психанул, вернул сайлентблоки шаровые. Взял, поставил, все заебись, блядь. Сайлентблоки живые. Шаровая живая, все заебись. Блядь. Ну-ка, что там? Шаровая. Да хуй ты ее с места сдвинешь вообще. Она откручена, сейчас не видно. Подушка двигателя задняя. Сейчас. Вот такая. Сзади находится, на коробку прикручивается. Стоят каких-то вообще неадекватных денег эти подушки. Поставил. Как же она называется, блядь, я уже не помню. Патрон, что-то хуйня какая-то. Вообще самая дешманская. Что-то 2000, блядь, самая дешманская подушечка вот эта стоит. Там просто, блядь, ну обычный, не знаю, сайлентблок, блядь, как на рычагах идет. У которых, ну, сайлентблок вот так расположен. Блядь, он стоит 2000. И все, ему пиздец, опять его менять надо. Проехал, блядь, 9000. Есть еще один косяк. Сорвало резьбу на гайке, которая в кузове, блядь. Подрамник прикручивается. Теперь надо кусок кузова, там, дырочку выпиливать. Как-то избавляться от гайки. И менять. Пиздят на фокусы. На форды вообще, в принципе, тебе дорого. Блядь, вообще недорого. Поршневая вышла новая. 10. Есть вообще комплект какой-то там. Тейкин, блядь, фирма. 2500 комплект, блядь. Я не знаю, что там, из пластилина, что ли. Нормально все.